Но главным мотивом это было для того, чтобы усилить саму организацию, которая, которая сходит родители детей с инвалидностью, и так, чтобы было понятно, чем живет организация, для чего живет и вообще зачем она двигается. Поэтому у нас была мотивация, мы нашли те вопросы, которые у нас более всего стояли остро, на который мы хотели ну, как бы получить ответы внутри организации, поэтому был написан рак, у нас замечательно получилось сфокусировать наши идеи в действии уже, потому что до этого момента у нас было много идей, и действий внутри организации было не столько много активных. Сегодня мы увидели нашу театр-студию, которая заработала, мы увидели продукт, съездили с ним во Львову, показали, на что мы способны. У нас появился администратор в организации. После фандрейзинга мы более активно стали привлекать спонсоров к нашим мероприятиям. Поэтому как бы вот пошел как бы позыв от самих уже членов организации. Поэтому это был и расчет. Благодаря тому, что мы уже увидели, что мы имеем в нашей организации, Опять же появились новые пробелы. Да? Из новых пробелов мы увидели, что нам бы неплохо было бы сделать, может быть, какой-то, подать на какой-то командный грант, более, ну, как бы, команду собрать уже, а не только выявить лидера в этой команде. Также мы хотели бы, наверное, еще раз повторить инклюзивную сферу, так как она у нас приоритетная. И так, я думаю, нам везде. еще было бы неплохо, провести какой-либо тренинг по коммуникациям для родителей, потому что с коммуникациями очень сложно. Они и нельзя, я думаю, могут, что коммуникации детей. плюс права людей для психиатрических больных, которые, ну, к сожалению, вообще наша ну, страна плохо ориентируется с правами, хоть у нас есть несколько конвенций и по правам детей и по правам инвалидов мы ратифицировали, но с правами как бы понятия вообще очень еще далеки мы. И поэтому хотелось бы приблизить наших мам к тому, чтобы они могли с, с помощью тренировок, с помощью тренингов. Идет ну, глобальная, как бы, вот такая вот, эм, ну, командная работа. Поэтому я считаю, что для громадского сектора это очень важная, ну, как бы, очень важный грант и очень важная поддержка громадских организаций.